Добрый день, дорогие друзья, меня зовут Анатолий. И вместе с вами сегодня я хотел бы предложить вам комплекс для начинающих по йоге в домашних условиях. И прежде всего, примите удобное положение ногами, сложите ладони, закройте глаза и представьте человека, который стоит у дороги и боится перейти ее. Нет уверенности, нет веры. И сегодняшняя наша тема, это как раз будет тема о вере. Сделайте глубокий Плавный выдох, откройте глаза, встряхните ноги, и мы с вами начинаем. Итак, комплекс, он будет простой. Обе руки поднимаем вверх в стороны, встаем на носки и пытаемся все упражнения делать по 10 секунд. И каждое упражнение, это как одна буква, и мы пишем слово, затем целое предложение. Опускаем стопы, сгибаем левую ногу и двумя руками мы берем колено, После этого закрываем на 3 секунды глаза. Открываем, опускаем нашу ногу чуть пошире, руки разводим в стороны. И теперь сгибаем обе ноги глубоко до примерно угла 90 градусов. И вновь 10 секунд мышцы приходят в напряжение, мы поднимаемся. Соединяем руки, ноги, а затем мягко прогнувшись запрокидываем голову. И выпрямляем туловище. Опустите руки, отдохните. Теперь упражнение для глаз. Мы сходим вдаль, переводим взгляд на кончик носа и меняем это положение для глаз трижды, примерно по три секунды. Затем помигайте глазами. И, закрыв глаза, зрачками глаз поводите влево-вправо, затем вверх-вниз. А затем указательными пальцами мягко промассируйте всю поверхность глаз. Массаж глаз. И глаза в этом упражнении не должны болеть. Опустите руки и открыв глаза, стряхните руки, ноги. Итак, продолжаем. Теперь уже наша вторая половина. Снова встаем на носки. Обе руки поднимаем вверх в стороны. опускаем стопы. На этот раз сгибаем правую ногу и вновь колено берем двумя руками. Увеличиваем с 3 до 5 секунд закрывания глаз. Закрываем их. Центр равновесия во внутреннем ухе. Он должен пойти в определенное напряженное состояние. Теперь открыв глаза. Ставим нашу ногу пошире. Обе руки опускаем ладонями на пол и расслабляем спину. Теперь руки заводим за спину, берем их в замок, поднимаем обе руки вверх, удерживаем это положение. Дышим расслабленным животом, освобождаем руки, мягко заводим их за голову и теперь головой давим назад, ладонями рук удерживаем голову и напрягаем мышцы шеи. Так как голова весит примерно 4-4,5 килограмма, она нуждается в крепких мышцах шеи. Расслабляем руки и плавно их опустив, встряхните их. Следующее упражнение. Двумя пальцами берем мочки у шеи и массируем их. Примерно 10 секунд. Затем 5 раз надавливаем ножные на отверстия силой. И еще одно упражнение, это уже не для слуха, для обоняния. Массируем на краях носа точки гайморовых пазух. Дышим ртом. Эти точки улучшают выделение слизи из носа, обоняние и процесс дыхания. Хорошо. Опустите руки и встряхните их. Теперь мы опускаемся на коврики. На коврик. Ложимся на спину. И первое упражнение у нас будет. Обе ноги приподнимаем вверх-вперед. 10 секунд удерживаем это положение. И переходим во второе упражнение. Сгибаем ноги. Приподнимаем туловище, прогнувшись. Руки соединяем с ногами. Держимся. Теперь опускаем ладони. Сгибаем правую ногу и стопу ставим на колено левой ноги. Ладонями давим вниз, напрягаем мышцы груди, спины и рук. И теперь расслабляем ногу. Расслабляем руки, отдохнуть. Точно так же левую ногу сгибаем, ставим на колено правой ноги. И вновь 10 секунд удерживаем это положение. В древние времена когда не было часов, секундомера, люди эти упражнения совершали на акты своего дыхания. Но так как дыхание у всех разное, опускаем ногу, то лучше перейти на временное отмеряние этих упражнений. Теперь мы опускаем нашу спину и ноги поднимаем вертикально вверх и удерживаем их. Поднимаем обе руки и ладони соединяем вместе. Приподняв голову, опускаем слегка и ноги, и руки, и удерживаем их 10 секунд в этом положении. При этом разводим их в стороны на 5 секунд. А затем сгибаем ноги, обхватываем колени предплечьями и прижимаем их к груди. выпрямляя ноги, мягко садимся. Тянемся вперед, обхватываем стопы сверху и спину стараемся расслабить. Теперь расслабляем ноги. Руки освобождаем, ставим за спиной, приподнимаем туловище, делаем глубокий вдох, задержка дыхания. Левую ногу приподнимаем на 3 секунды, Опускаем. Приподнимаем правую. Опускаем. Делаем плавный выдох. Обе ноги приподнимаем и руки разводим в стороны, сохраняя равновесие. И теперь плавно опускаем руки и ноги. Поворачиваемся на грудь. Ложимся, ладони ставим под плечи. И первое упражнение у нас приподнимаем голову. Держимся. Полностью выпрямляем руки. Спину расслабляем. Запрокидываем голову. И теперь медленно опускаем туловище, расслабляем. Теперь трудное упражнение. Опираемся пальцами стоп, приподнимаем туловище и держимся 5 секунд параллельно полу. Опускаемся. Выпрямляем руки назад, вверх. И обе ноги приподнимаем от пола. Это упражнение для силы мы В ноги приподнимаем туловище, садимся на пятки, складываем ладони и теперь носом делаем частое и быстрое дыхание. Закрыв глаза, представляем библейские времена. Изречение Иисуса Христа. По вере вашей да будет вам. Итак, если у человека нет веры, то ему не может и ничего не быть. И наоборот, по вере люди могут получить исцеление, по вере люди могут наполниться не только духовной, но и физической силой. Глубокий вдох, плавный выдох, ладони ставим за спиной и оба колена приподнимаем примерно до 45 градусов. Теперь опускаем ноги, опускаем голову. Лбом касаемся пола и спину расслабляем. И вновь трудное упражнение. Соединяем ладони перед собой, локти на ширине плеч. Выпрямляем ноги назад и придаем спине ровное прямое положение. Правую ногу приподнимаем. И теперь опустили. Приподнимаем левую. Опустили. Сгибаем мягко ноги. И, опираясь ладонями, удерживаем тело. Правую ногу выпрямляем назад. Правую руку выпрямляем назад. И теперь опускаем. То же самое, левую ногу выпрямляем и левую руку. И теперь, опустив ноги, скрещиваем их, ставим наши руки на колени и закрыв глаза, расслабляем все тело, дышим медленно и плавно. Итак, вера, она бывает... Как духовной, так и бывает вера в материальную. И важно, чтобы человек осознавал, что это совершенно два разных направления. Вера, без которой невозможна жизнь. Глубокий вдох и плавный выдох. И на этом мы завершаем наше занятие. Будьте здоровы. Божьего милости и благодати. До свидания.